Здравствуйте. У меня был очень сильный кашель бронхитный, обострение было. Обратилась в Фитомир, сделали анализ. И доктор Степан Сергеевич сделал назначение. Буквально на вторые сутки я не ожидала такого результата, мне стало легче. Мокрота очень хорошо отходила, чистился весь организм. Сегодня третий день я могу нормально дышать. Такого результата не ожидала. Очень эффективное, качественное лечение.